представники каких этносов воюют наикраще с вашего опыта? Я могу сказать, кто воюет хуже, Скажите. чем все остальные. Скажите. Хуже всех воюют представители черного континента, ага. которые вообще слабо представляют, каким образом они тут очутились и что вообще происходит. Достаточно плохо воюют представители Кавказа. В широком смысле да, Кавказа, да, да? Да, mm -hmm. достаточно плохо воюют корейские специалисты в силу своей там, сумасшедшей те технологической отсталости. То есть люди там просто приезжают на фронт и видят дрон. Ну, я так утрирую. Вот это как бы, да, э, сказать, что там, русские воюют лучше, чем, не знаю, там, узбеки, либо татары какие-то, ну, Такого нет, не могу сказать. Ну, от якщо ми прям таку сегрегацию сегрегацію проводимо, да, вот, это, это то, що бросается в глаза. Ми всі вже четвертий рік з увагою великою стежимо за кадирівцями. І чи вдалося їм нарешті себе проявити на фронтах. Звісно, яким чином? Тік-Ток, тобто, Інстаграм самовираження радше. Да, Они чемпионы по бедийным компаниям, как хорошим, так и откровенно смешным. То есть вот в этом они молодцы. Не спорю, там есть у них отдельные кадры, скажем так, с которыми мы даже где-то как-то пересекались на фронте, и они ну, показывали себя. По крайней мере, как профессиональные военные, скажем у -у -у. так. Я не имею в виду сейчас там какие-то пехотные соединения, еще я имею в виду уровень руководства, грубо говоря. То есть, люди, видно, что, по крайней мере, у них есть реальный боевой опыт. Вот. То есть видно, что есть опыт у людей. Но это там, я не знаю, по пальцам одной руки пересчитать можно такие случаи. У -у -у. То есть засыпанный золотом спецназ Ахмат не є и не стал такой потужной силой, да? Я думаю, им нужно делать аналог Болливуда. Угу. А вот они теряют эту золотую жилу. Класс. В прекрасной России будущего, в прекрасном Кавказе будущего.